Поздно похватился, вот ведем ремонт банной печи, кладку делаем новую, старая рассыпалась, развалилась. Вот. Короче, как бы процесс идет, работу ведем вот таким вот супер камин, огнеупор. В принципе, раствор ведет себя хорошо, температура до 1200 градусов. Ну, думаем, нормально должно быть. Смесь вот, сухая, сейчас водички добавим, доведем до консистенции. Вот одним мешком, получается, сделали вот такую уже кладочку. Тут еще смесь осталась. То есть думаем выйти за чердак. Тут раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10 рядов положили. Ну, еще планируем где-то 3-4 ряда положить, и все, и дальше до труба пойдет. Думаю, мешка хватает.